Golos o cadre. Вітаю! Це проект «Голос у Кадрі. Франція, країна високої моди, кохання та свободи. Її відвідують не тільки з метою відпочинку, а й навчання. Про своє враження від Парижу нам розповість студентка Київського національного торговельно-економічного університету Ірина Шайда. Для мене Франція почалася з язика ще з 7 років Я ходила до репетитору займатися французьким, тому що училась в школі саме з авторим язиком французьким. этого Как-то сама по себе затянула, и я решила поступать во Францию. Придя в свой университет украинский, торгово-экономический, я обнаружила, что при нем есть франко-украинский институт управления, куда я подалась. Поступив на первый курс туда, мы изучали французский, для того, чтобы нам было легче учиться по своей специальности – менеджмент. На третьем курсе нас повезли во Францию, разрешили месяц поучиться там, окунуться в их среду и посмотреть на менталитет, то есть на Францию изнутри. В принципе, приехав туда, я поняла, что Украина и Франция абсолютно две разные страны. Потому что там люди относятся к другим абсолютно по-другому, а к иностранцам так тем более. Настоящий француз, если ты наступишь ему на ногу, он перед тобой извинится за то, что он не вовремя прошел мимо вас. На самом деле французы очень приветливые люди. Если они слышат французский язык или хотя бы ломанный французский язык, когда человек пытается говориться на их родном языке, они радуются. Они готовы бежать на другой конец города только для того, чтобы показать вам дорогу. Обучение во Франции тоже очень сильно отличается от украинского, потому что там люди учатся с 8 утра и до 6 вечера. У них есть перерыв один в два часа, и для нас это было очень дико. Конечно, мы, поскольку студенты и успеваем много всего сделать за учебный период, у нас были смешные ситуации. Мы жили в общежитии, в котором жили все иногородние, в том числе иностранцы. И там, естественно, были люди африканского происхождения. Вот. И на самом деле эти люди очень смешные и прикольные. Была ситуация, когда они, естественно, не знаю, украинского или русского, захотели с нами познакомиться. Они по всему общежитию развесили объявление. Перевод, сделанный в Google переводчике И получился очень интересный казус, потому что на французском есть выражение, которое дословно переводится на русский, как культурный обмен. А на самом деле, если перевести по-правильному, то это фразеологизм, который по-нашему звучит провести романтический ужин. Всем прекрасно понимаем, о чем идет речь, и мальчики таким способом пытались нас куда-то затащить. Но на самом деле это было очень смешно, когда ты читаешь просто ужаснейший перевод Гугла. Просто тебе приятно, конечно, с одной стороны того, что люди пытаются с тобой познакомиться, с другой стороны это смешно, потому что украинские девушки, именно украинские, они не какие-то там девушки легкого поведения, а мы украинки достойны лучшего. Потому что наши девушки верны своим парням украинским. Еще, побывав в Париже после долгой учебы на юге, мы были в городе Клермон-Ферран, который находится в округе Аверн. Мы поехали в Париж. Париж, на самом деле, очень красивый город, но там очень грязно. Говорят, что по сравнению с Францией в Украине очень-очень пыльно, грязно, куча мусора и так далее. Нет, я с гордостью могу заявить, что Киев намного чище Парижа. В Париже много людей, очень много туристов. Очень красивая, конечно, триумфальная арка Нотр-Дам. Эйфелева башня и другие монументы, памятники. В принципе, Париж маленький город, меньше Киева, по-моему, даже. Да, он меньше Киева в три раза по диаметру. Я даже считала. Но его обойти весь нереально. По Киеву ты ходишь, ну, как дома. В Париже все не так. У них узкие улочки, которые завораживают, домами со своей исключительной архитектурой, мусор, который валяется под ногами. Это, конечно, минус. Но, тем не менее, все равно Париж это красивый город. Все равно это город любви. Выйдя в центр, ты идешь вдоль сены по красивой набережной, и ты понимаешь, что вот оно, это та любовь, которую все ищут. На самом деле, в Париж можно влюбиться. Как писал Эрнест Хемингуэй в одной из своих книг, если тебе повезло, и ты в молодости жил в Париже, то где бы ты ни был потом, он до конца дней будет оставаться с тобой, потому что Париж — это праздник, который всегда с тобой. Це був проект «Голос у кадрі», який підготувала Марина Мизерна.